Друзья, всем большой привет! Меня зовут Жанна, вы на моем влоговом видео. И сегодня мы с вами проведем какой-то кусочек времени со мной, в моей квартире, конечно же. А вот что будет сегодня в этом влоге? Сразу рассказываю. Во-первых, у нас задача разобрать старые игрушки, которые, сейчас в гараже, я их уже принесла с гаража, надо разложить эти коробки. Во-вторых, я сегодня покажу, купила целый пакет игрушки, в общем, новогодние всякие украшения, которые тоже хочу немножко украсить квартиру. Также у меня есть еще возможность вам показать свой книжный стеллаж для всех, кто любит книги. Тоже посмотреть, что у меня есть в одном книжном стеллаже, который у меня находится в спальне, потому что у меня еще в зале есть книги. В этом году говорила, что все, я запаслась конкретно, больше ничего покупать не буду, но нет. Я купила книги себе в подарок, любимая, на Новый год. В общем, решила себя порадовать. Почему? Всем подарки приготовила, надо же и себе порадовать. И, в общем, какие-то вкусные покупочки, которые давно хотела, я совершила. Чуть-чуть покажу в этом видео. И, в общем-то, давайте приступим. Ну, в целом, кому еще интересен камин, как делать камин своими руками, я, конечно, делала впервые. И много, конечно, недоделок, и я его еще не до конца закончила, но в целом это, конечно, классная вещь, когда ты можешь своими руками украсить свою квартиру, ну, как можешь, по крайней мере. В общем, что, давайте приступим, поехали, посмотрим, что я купила для начала. И, в общем-то, будем дальше двигаться по возможности по всему видео. В общем, надеюсь, вам будет интересно. Заваривайте чай, кофе и продолжайте смотреть. Так, друзья, ну что, сейчас покажу свои покупочки. Это все для Нового года, для украшения. Причем вот это именно, это с фикс прайса мне парень привез. Всякие безделушки милые. Тут я немножко сегодня сама скупилась. В общем, сейчас все покажу, кому интересно. И, кстати, смотрите, какая красивая маска. Это я заказывала ребенку на Валберис, год дракона. И такие типа кожаные крылья. Вот. Тоже пришел заказ, так что довольная. Маска просто супер, как по мне. А вы как считаете? Ну что, давайте будем разлаживать всякие милые безделушки. Так, покажу. Вот эта штучка, смотрите какая. Я даже уже знаю, куда ее применить. И мы сейчас прям ее применим. Вот у меня есть камин, который я сделала, еще не доделала до конца. И вот так это будет выглядеть. Ну, симпатично. Ну, потом сделаем еще красивее. Еще свечку одну поставим. В общем, все будет красивенько у нас. Возвратимся к нашим вот таким покупкам. Вот эти шары здесь покупала. Из них я собираюсь сделать топитарий. Вот. Это на топитарий. Вот такая милая дракошка. Это Никите куплен. Это я сегодня купила тоже. Деревянная лошадка, качающаяся для украшения. Так. Вот такие банты у нас есть. Так, чай. Куда же без него. И еще один чай на подарок тоже будет. Так, 2 чая. Симпатичные баночки. Вот такие симпатичные игрушечки тоже. Деревянная игрушка. Вот такие снежинки белые, тоже симпатюльные. Еще мне нравятся вот такие всякие. Просто цепляются на елку. И вообще можно подцепить везде. Очень всегда красиво смотрится. Деревянная игрушка с Новым годом. Ну, это мне ленты декоративные. Можно банты вязать, можно клеить куда-то. Ну, я как бы немножко творческий человек, поэтому однозначно пригодится. Кстати, вот эти бусики всякие. Такие игрушки.
Вот такие. Вот. Боже, накуплено капец, да? Вот еще тоже подвеска куда-нибудь присобачим. Вот такие разного форматные. Вот еще. И вот это на елочку маленькую купила я. Вот такие. Ну, это вот эти фикс прайс конкретно. Вот это все с фикс прайса. Это фикс прайс. Теперь покажу, что сегодня купила. Смотрите, какая красота. И всего лишь 140 рублей. Мне кажется, это недорого. На рынке я купила сегодня. Потом много вот таких игрушечек купила. Но это тоже будут топитари. С таких игрушечек. В общем, ага, вот такие симпатичные снеговики. Ну и, конечно, год дракона. Красивая игрушка. Такая игрушка 110 рублей стоит. Было бы она чуть больше, вообще было бы класс. Ну, Никите купила. Пока скуплялась за коты. У меня малой котов обожает. Немножко помялась, ну ладно. Уже 100 лет не покупала себе такой календарь. Но купила я и чисто из-за цифр. Ну, в общем, больше для блокнотов. Для украшения блокнотов. Ну и в целом так пригодится. Вот. Бенгальские огни. Гирлянда. И маркеры, белые ручки. В общем, купилась. А еще вот смотрите, какая еловая веточка. Такая яркая, классно так поставить ее. В общем, будем украшать. И вот такая тоже повесить, прицепить. Вот такие, наверное, всякие буточные печенье. Мне оно нравится как по вкусу. Вообще такие печенья продаются фикс прайс, точно знаю. Но не разные крышечки бывают, разные баночки. Ну, печенье там такое сухое, но очень вкусное, как по мне. И вот я купила два вида. Таких 2 пачки, одну на подарок. А 2 сами съедим. Ну и баночки оставим тоже, поставим красиво. Такое новогоднее, знаете, что-то. У меня такие баночки, ассоциация с Новым годом почему-то всегда, потому что раньше в детстве у нас такие тоже было, печенюшки всякие продавали еще в то время. Ну и вот такого котейку купила малому чисто, ну, как тут копилочка, конечно, но я купила его просто как милая такая вещица поставить. Он у меня очень любит котов, поэтому такой котейка ему будет дополнение к подарку на Новый год тоже. А, еще забыла показать. Вот такая наклейка снеговик. Тут выпуклые такие подарочки. И вот еще вот такая игрушка. Собачка. Ну, конечно, пластмассовая. Но мы сейчас только пластмассовые игрушки вешаем. Потому что у нас есть кошка. А кошка умеет завалить все елки, какие есть. Вот такой календарик. И вот такой календарик. Но это я на ежедневник больше покупаю. И вот такую собачку еще взяли. Тоже понравилась. Такая симпатичная. Ну, вот так. Такие покупочки у нас в этом году. Ну, еще есть старые залежи с прошлого года. Одно из новогодних таких украшений — это вот такой декоративный гном, который я сделала видео такой подделки. И мы его... Вот он ведь. Это я делала своими руками. И кому интересно как, можете посмотреть, у меня на канале есть. Так, правда, бусинка отпала, надо вот подклеить. И елочка чуть наклонилась, и надо тоже вот подклеить. Ну, в целом год прошел на целости и сохранности, поэтому мы ее сразу
И отнесем пока что вот сюда, наверное, я думаю, так. Будет неплохо тут стоять. Пока что тут. Вот маска. В общем, пока так. Вот забыла показать, еще такие у меня птички есть. И там где-то розоватые такие тоже светленькие птички, точно такие. Это в этом году были куплены. Елка старая, еще сколько лет уже не знаю, но ее надо тоже разровнять, поставить. Тоже где-то будет стоять в какой-то комнате. Ну, пожалуй, покажу, какие игрушки. У меня, во-первых, вот такая гирлянда есть на шторы. В зал и в спальню. Ну, эту гирлянду будем вешать уже, когда Леша приедет. С моим ростом, увы, ах. Ну, такие обычные гирлянды. Вот таких у меня несколько шариков есть. Ну, простые, ну, такие простые, но красивенькие. Вот эта игрушки на стекло, правда, ее очень много лет. Она уже вся такая, видите. Вот-вот, готовая умереть. Пока еще держится шишечка. Вот эти красивые игрушки. Они с материала сверху. Внутри пластика, сверху материал. Ну, тоже красиво смотрится на елочке. Так, их у меня вот несколько штук. Что еще? Вот такая гирлянда у меня есть. И вон еще одна гирлянда. Ну, в общем, я люблю гирлянды, как вы видите. Вот. Игрушки очень стали быстро биться, потому что елка у нас падала в прошлом году аж целых 6 раз. Вот эти стеклянные игрушки были. Вот они. Вот это красивая тоже. Зима. Это стеклянная игрушка. Я не знаю, даже стоит ли вешать в этот раз на новогоднюю елку, потому что кошка, ну, она их просто убивает. Вот эти все стеклянные игрушки. 4 штучки осталось, по-моему, и все. И вот красавица еще какая вот. Так что вот такие. Что тут у нас еще? Вот такие красные игрушки. Красивые тоже. Что-то мне кажется, что елка у нас в этот раз большая, не наша. Дедушки и у бабушки мы ее взяли. Решили себе поставить. Опа. Так, ну что тут еще у меня есть? Вот большая игрушка. Эта игрушка сделанная моими руками. Так, что еще достала? Вот такой у меня Дед Мороз мягкий. А вот такой Дед Мороз. Ему уже очень много лет. Такой прям наш Дед Мороз. Покупала еще в Янакиево, будущее. Только пошла работать на железную дорогу. Раньше я работала на железной дороге. К девочке в Янакиево приезжала. И вот там такие стояли большие Деда Мороза. Сейчас мы вам их поставим. И посмотрим. Вот он, красавец. Тут еще у нас вот такой ангелок. Еще один щелкунчик. Такой мягкий Дед Мороз. Снегурочка. Ну, Снегурочка, конечно, дешевенькая, но вот такая, в общем, тоже Снегурка. Дед Мороз, конечно, у меня шикарный. Вот такие еще на стенку вешаются штуки. И я понимаю, что... А вот еще какой ангелочек у меня есть, симпатичная девочка. Игрушки придется докуплять, мало игрушек. Ну, может, где-то еще найду. Также у меня всякие вот такие шапки есть. Вот такие штучки. И вон кошка. Тут как тут выглядывает все. Ну как это без нее видеосъемка будет проходить? Ну вообще уже.
Да, Мара? Как это без тебя тут обойтись? Мы ж не справимся без тебя. Ой, кошки это, конечно, интересные живые существа. Ну что, пока что есть, будем украшать. И, по-моему, там еще в закромах еще есть бантики всякие разные. Ну, будем если что так украшать. Тем, что есть, а дальше будет видно. Всем пока! Друзья, я решила сделать камин. Не хочу много на него тратить времени, честно говоря. Но вот делаю очень быстро, без каких-то особенных замеров. Что я сделала? Я беру две коробки. Вот, склеиваю их между собой. Это коробки из-под обуви мужской. Ну и тут точно так же, вот две коробки. Далее приклеила вот такой картон уже с вырезанным полукругом. Этот полукруг я делала с помощью большой крышки, которая у меня оказалась дома. Ну, то есть как большая кастрюля, большая крышка. То есть либо это с помощью миски, смотря уж какой вы камин будете делать размера. Я не хочу сильно большой делать, у меня квартира небольшая, поэтому вот у меня вот такой полукруг. Далее задняя стенка, вот она есть. Я приклеила к картону картон на клей и сзади еще вот так хаотично скотчем закрепила. Ну это так, на всякий случай, сзади все равно видно не будет, поэтому будет плотную стоять к стенке. Ну и сейчас вот пеноплекс
Купила. В моем городе он стоит 250 рублей. Вот. И вот вымеряю. Это будет одновременно и вверх, и низ. Пеноплекс я разрезала, как видите, на две части. И теперь буду его обклеивать такой белой клееночкой. А саму конструкцию основную буду обклеивать вот такими кирпичами. Покупала там, где продаются обои. Эти кирпичи тоже на клейкой основе. То есть буду тоже клеить все туда. Смотрите, какой камин сделала своими руками. Правда, он у меня еще не доделанный. Тут надо еще сделать, как кирпичиком выложить небольшим. Не знаю, как получится, не получится, но похвастаюсь. Смотрите, какие классные купила часы. Правда, батарейки еще надо поставить. И смотрите, как настоящий камин. Залипательное дело вообще. Разные форматы продаются на Валберес, на Озон. Ну, конечно, прелесть еще та. Поэтому я себя решила порадовать. Вот. Ну и вот такое будет у меня. Празднуем дома. Доделаю каминчик, покажу, что в итоге получилось. Ну вот. Друзья, ну что, вот у меня такая декоративная самоклеющая специальная пленка, которая продается там, где обои продаются, там ее можно приобрести. Вот. И я с нее повырезала уже такие кирпичики и потом обрежу их напополам еще, чтобы сделать, ну вот такой вид. Ну, то есть буду потом вот так приклеивать равномерно, чтобы был, как говорится, вид. Уже не буду в этом ролике показывать, как я приклею. Думаю, вы уже поймете, что так оно будет. Вокруг все приклеено, красивенько. Вот, потому что ролик еще длиннее выйдет. Принцип понятен. Похвастаюсь своими новинками книг. Не собиралась уже в этом году ничего покупать, но решила сделать себе подарок. Во-первых, я купила себе вот такую деревянную фигурку магистра дьявольского культа. И продолжение книг. Это вторая часть, это третья часть и четвертая часть. Книги очень дорогие, но уже купила первую часть, хочется иметь у себя. Ну, в общем, такой себе подарок сделал Новый год. Также у меня появилась еще вот такая книга «Хижина. Разговор с Богом». Давно хочу ее прочитать. Ну, это такая уже более серьезная литература. А это такая развлекательная, ну, в общем, тоже интересная литература. И похвастаюсь, Робин Хоп тоже. Раскошелилась, купила. Не знаю, понравится либо не понравится, но вот купила. Ну, вот эти штучки надо будет, конечно, убрать. Тут еще протереть пыль. И как бы вот запаслась как хомяк конкретный, честно говоря. Поэтому
Но еще, тут еще у меня книжное пополнение. Это блеск, блик, искра и свет. В общем, еще классику купила. Сейчас. Обложка Soft Touch. Так, все выпадает. Малефисента. Мы тебя не ждем здесь. Грозовой перевал. Очень красивая тоже книга. С историей не знакома, тоже хочу познакомиться. Так что детективы есть. Классики чуть-чуть есть. Фэнтези полно читать. Буду читать в этом году. Прям хомяк по полным ходам запаслась. Ну а сейчас я читаю Гарри Поттер. Это уже вторая часть. Тайная комната. Историю досконально знаю. 100 раз смотрела фильм. Но вот знаете, чем классно? Вот ты знаешь фильм, знаешь сюжет, а интересно все равно читать. Вот просто класс. И когда читаешь, хочется и еще раз пересмотреть. Ну, как бы история какая-то реально волшебная. Вот сколько ты ее не читаешь, сколько ты ее не смотришь, а все равно вот интересно читать. Ну, какое-то волшебство какое-то в этой истории точно есть. Ну, а вчера я дочитала первую часть. Философский камень. Вот, так что буду потихоньку этой зимой продвигаться по всем этим книгам. Что, Гарри Поттер, будем мы тебя досконально изучать. Вот, ну еще такая у меня тут свечечка стоит. Приятный запах. Максимально запаслась. И вот это мои полочки. Это большая часть, конечно, я здесь не читала, но вот как хомяк запаслась, и вот буду уже в этом году подсчитывать. Ну, конечно, кое-какие книги уже подсчитаны, но мне их почему-то как-то жалко читать. Вот такая глупость. Ну, буду уже читать в этом году, который будет, и буду вам рассказывать. Но если так, кому интересно, то «Ведьмак» первую часть читала. «Магистр» первую часть читала, очень понравилось. Вот эти книги «Благословение небожителя» все прочитаны. Это только купленные книги. Вот вверху тоже купленные. Так, Несс «Голос монстра» очень понравилась книга. Даже в конце сплакнула. Ну, как-то тема будоражит. Гарри Поттер. Вот эта часть прочитана. «Моя темная королева». Честно скажу, что я ожидала большего. Немного разочарована в этой книге. Хотя, конечно, история могла бы быть очень хорошая, но что-то как-то она недоделанная. Ощущение, что я читала какой-то черновик. Вот эта книга понравилась. «Ходячий замок». Также мне понравились вот эти книги «Страна сказок», «Заклинание желания», «Возвращение колдуньи». Хоть это подростковая литература, обожаю. Класс, супер, всем советую. Читайте взрослые, читайте подростки, очень интересно. Так, ну, «Дверендариум» тоже недавно прочитала, рассказывала. «Королевство шиповой роз» прочитала первую часть, пока остальные новые книги, которые я купила, еще не читала. Ну и тут я, следующая полка, ничего не читала. Здесь только вот эту книгу читала. «Песня чудовищ». Хорошая книга, понравилась, но концовка немножко смутила. «Горсть волшебства» читала первую книгу. Здесь что еще читала? «Хроники Амбера» первую часть начала читать, но так и начала. Здесь две книги Нил Шустерман прочитаны. Осталась третья книга «Кирпичик». Ну и здесь последняя полка. Тоже вот эти книги Нила Геймана прочитаны, но остальное все надо будет подсчитывать. Ну и да, мой аппарат, которым я уже усердно пользуюсь. Что поделать? На ближайшее прочтение вот эту книгу уже прочитала. Эту начала читать. Вот эту полкниги прочитала. Ну, вот эти черновик тоже начала читать. Это я как бы начала читать. А это вот планирую тоже в этом году, прям в ближайшее время. Ну, не то, что ближайшее, но ознакомливаться как можно раньше. Так что вот такие у меня книги. Ну, честно говоря, у меня еще в зале очень много книг, но в спальне вот так. Видео мое подошло к концу.
Прежде чем закончить это видео, я хочу всех вас поздравить с наступающим Новым годом. Пожелать я вам счастья, здоровья, чтобы этот год дракона был гораздо лучше предыдущего. Все, всех целую, обнимаю, до скорых встреч. Кто не подписан, подписывайтесь на канал, будем дружить. Ну и, конечно же, увидимся, скорее всего, уже в следующем году. Все, чмоки-чмоки, всем пока!